за 3 копейки с сиропом и за 1 копейку без сиропа. Работает по системе карта тройка. Забыть карточку в автомате, прям не отходя от кассы, употребить. Как же здесь хорошо. Привет, это Таня Индвайн, и я сейчас нахожусь в Мишен-Вьеха. Это небольшой городок в Южной Калифорнии. Я здесь нашла совершенно замечательный винный бар, точнее винный магазин с баром. Что в нем необычного? Здесь есть автоматизированная система винной дегустации. Звучит интригующе? Пойдем посмотрим. Итак, вот они, эти прекрасные винные автоматы, Wine Station называется. Они чем-то напоминают наши советские автоматы с газировкой. За 3 копейки с сиропом и за 1 копейку без сиропа. Ну, здесь, конечно, это все обойдется немножко дороже. Чтобы получить доступ к автоматам, сначала нужно подтвердить, что тебе уже есть 21 год. Потом на кассе нужно получить вот такую специальную карточку, которая работает по системе карта тройка. То есть ты кладешь на нее столько денег, сколько хочешь потратить на вино. Первым делом мы сталкиваемся с проблемой выбора, потому что вот здесь автоматов этих целых 4, в каждом по 4 бутылки. И даже невозможно решить, с чего бы нам начать. Но начать нужно с того, что нужно взять бокал вот здесь на стойке. Савиньон Блан, Шардоне, еще Шардоне и что это? И какой-то Роэро Арнис. Вот это вот я даже не знаю. Владельцы магазина могут ставить любое вино, какое захотят, и они периодически меняют ассортимент вин, чтобы люди, которые приходили сюда, могли пробовать новые вина. Начну я, пожалуй, с Савиньон Блан. Это Санта-Инес-Вэлли, это Калифорния. В общем, все местное. Работает это так. Вот здесь нарисованы стрелочки, для тех, чтобы не перепутали. Этими стрелочками мы вставляем карточку сюда. Здесь появляется название вина Санта-Барбара, но это Санта-Барбара регион на самом деле. Мой амаунт на карточке, количество $30. Сейчас еще и happy-hour, очень удачно, то есть это идет со скидкой. И вот мы можем выбирать объем. Здесь это сип, это самый маленький объем, это 1 унция, примерно 30 миллилитров. Ну, так, совсем чуть-чуть попробовать, даже не 50 грамм, вот даже меньше. Потом swirl это уже побольше, по-моему, 3 унции. И savor это уже такой нормальный объем, то есть уже полный бокал полноценный. Пожалуй, начну, наверное, с самой маленькой дозы, и мы посмотрим, как это будет выглядеть. Определилась с вином и нажимаю на кнопку. Поехали. Ну, собственно, и все. Потому что унция выглядит примерно вот так. Вино под давлением наливается сюда. И можно уже сразу, прям не отходя от кассы, употребить. Перфетто. Эти автоматы Wine Station придумала компания Napa Technology, которая находится в Кремниевой долине. И вот они внедряют эти автоматы в винные бары, в винные магазины, в аэропорты, в гостиницы, в общем, везде. Сейчас по стране они появляются, но здесь я это встретила первый раз в жизни. И, кстати, вот эти карточки, они могут подходить ко всем автоматам этой системы. То есть, если это войдет в широкий обиход, то, в общем, будем как в метро, заряжать карточку, куда-нибудь пришел, выпил вина, пошел дальше. Давайте перейдем к шардоне. Вот у нас есть шардоне из Напа-Вэлли и есть шардоне из Саномы. Ну, я пойду по порядку и буду пробовать Саному. И тоже возьму, наверное, 1 сип. И вот, кстати, он уже дороже, потому что, скорее всего, это шардоне выдержанные. Да, оно уже стоит, 1 унция стоит $2.80. Я думаю, что мои $30 разойдутся довольно быстро. Даже здесь бутылки быстро заканчиваются. Если нам повезет, мы посмотрим, как меняют бутылку в этой винной станции. Как раз сейчас это и происходит.
был тестовый сип в пластиковый стаканчик. Не знаю, выпивает он его за углом там или выливает куда-нибудь. Но тут есть еще опасность забыть карточку в автомате, и у меня уже это произошло. Как они определили, что это наше? Видимо, да, мы единственные люди здесь, кто забыл карточку в автомате. Мне вернули мою карточку, и сейчас я попробую третье вино в этом ряду. Это Шардоне Напа Вэлли. И, пожалуй, возьму немножко я побольше, возьму 3 унции, чтобы пойти уже за стол и попробовать это с закусками. То есть это свирл. Свирл стоит $8.40. 3 унции. Поехали. Как забавно шипит в конце. Здесь такая герметичная система, которая вот эта помпа вставляется в пробку, в бутылку, и бутылка может храниться в таком виде до 60 дней. Но на самом деле здесь все расходится гораздо быстрее, как вы могли уже заметить. Здесь также есть еще закуски, можно взять флетбред, вроде пиццы небольшой, есть сырные тарелки, мясные тарелки, паштеты, в общем, такие очень правильные винные закуски. Господи, как же прекрасно! Как же здесь хорошо. Можно остаться здесь жить просто. Дополнительный бонус этого заведения – терраса с видом на озеро. Она пользуется большой популярностью, здесь почти никогда не бывает мест. Наверное, нужно приходить прямо с утра, чтобы было куда сесть. Но здесь вообще время летит незаметно, и можно немножечко переборщить с дегустацией. Но умные технологии нам как бы намекают, что дегустировать тоже нужно с умом. Cheers!